своими воспоминаниями поделюсь о том, как это было в 90-х годах. И в частности, вот выборы 91-го года проходили в ситуации, которая вам хорошо известна, период распада государства, борьба с грузинским национализмом. В этой ситуации наша сила была в единстве, конечно. И все наши победы, собственно говоря, и политические, и военные, они могли быть обусловлены только единством нашего народа. И чтобы было такое единение общества, тут, конечно, вот как раз и самая большая заслуга общественной политической организации Айтгылара, тогда членами которой мы вот здесь были. И тогда мы выбирали кандидатов в депутаты, исходя из того, кто там нужен. Потому что у нас в президиуме были люди, которые могли бы быть, но мы же всех из президиума Айтгылара не рекомендовали в парламент. Мы выбирали людей, мы потом дали регионам возможность представить своих представителей. И вот так составляли список необходимых людей. Практически, я хочу сказать, все, кто шел по списку Айтгылара, все стали депутатами практически. Такая была тогда поддержка общества. Конечно, это время было тоже противодействие, противоборство. Вы знаете, с одной стороны были грузинские тогда националисты, население, которое поддерживало идеи Гамсахурдия. Но мы тогда сумели объединить наше общество интернациональными своими, так сказать, предложениями для развития страны и будущего. И поэтому привлекли в единый блок «Союз» и представителей других этнических групп в Абхазии. Это были Юрий Воронов, который возглавлял Славянский дом, это всех славян Абхазии, общественная организация. Тополян Альберт, который армянское общество Хрунт возглавлял. Греческое общество Ирены возглавлял Николай Патулиди, известный поэт. И абхазское Айтгылара. И вот такое вот единение нашего общества помогло одерживать вот эти политические победы. И должен вам сказать, что тогда, когда мы выбирали людей, ни о каких-то финансовых этих предложениях для избирателей вообще не было. Вообще речи не было о том, что нужны деньги на избирательную кампанию. И вот этот подкуп избирателей, которые мы видим вообще в последнее время, это вообще, наверное, самая большая наша проблема, потому что людей, которых приучили отдавать голоса за какие-то материальные там блага, им еще больше предложить, и они, может быть, вообще проголосуют за людей, которые вообще не в интересах будут нашего государства действовать. Поэтому вот эту практику, я считаю, как надо подумать, как ее преодолеть. А мы в то время предлагали людям не сделать там грунтовую дорогу или водопровод провести. Мы им идеи предлагали, какими мы видим будущее страны. Мы видели его тогда как союзное государство, равное. Мы говорили о том, что необходима реорганизация всей системы Советского Союза не по вертикальному принципу, а по горизонтальному, когда будут все союзными республиками. Мы имели такой авторитет, что наших представителей пригласили для составления нового союзного договора. Тогда лучших юристов Советского Союза собрали в Новоогарево, где работали над новым союзным договором. И подготовили новый союзный договор, в котором были включены многие наши предложения, включая уравнение в правах республик. Мы боролись за то, чтобы закон, который был в Советском Союзе о праве выхода союзной республики из состава СССР, чтобы в него были внесены соответствующие поправки, в которых говорилось бы о том, что при выходе союзной республики автономная республика самостоятельно решает свою судьбу. И это было внесено тоже. То есть большая, огромная работа проводилась, и мы избирателям говорили
вот это, то, что мы собираемся сделать для блага нашей страны и общества. Никто, я уверен, вот здесь сидят мои коллеги, друзья, товарищи по этой борьбе, пускай кто-нибудь скажет, было ли такое, что мы обещали там дорогу провести или там свет провести. Я не знаю, такого представить себе не могу. Поэтому наша задача, чтобы в парламент попали в первую очередь люди, которые думают о государстве, патриотичные. Мы живем в непростое время, идет переустройство мировой системы. Эти периоды в истории человечества всегда связаны с кровопролитиями масштабными. Пока мы еще не дошли до такого кровопролития, как это было во время Первой мировой войны, во время Второй мировой войны, другие периоды. Первая система международных отношений сложилась вообще после 30-летней войны в Европе в 1648 году. Вот не дай бог нам до этого дойти, но мы живем в очень неспокойное время. И нам нужна особая мудрость наших государственных деятелей, людей, которые будут в парламенте определять судьбу страны, пройти этот период так, чтобы сохранить наше общество, сохранить нашу независимость и развивать нашу страну. Поэтому люди нужны патриотичные, как я сказал в первую очередь, грамотные. И хорошо было бы предлагать кандидатуры людей, которые нужны в этом парламенте по тем или иным направлениям. Самые лучшие специалисты нашей страны должны быть там, потому что самое сложное время мы живем. Я думаю, что мы не раз доказывали, что мы можем находить решения в непростых условиях, хотя в нашей истории много есть такого, где мы не проявили рациональное мышление, и это было нашей гибелью. Но в нашей современной новой истории мы находили решение, потому что мы уже действовали в условиях сплоченности, в условиях демократического нашего общества. У нас были лидеры достойные, начиная с Владислава Арзенба, и мы прошли все сложности, не потеряв ни своего достоинства, ни своего суверенитета. И медленно, может быть, не так, как нам хотелось бы, но мы все-таки идем по пути развития. Поэтому еще раз хотел бы пожелать, чтобы в новом парламенте были достойны вот этих вызовов молодые политики.